Страшный сон курильщиков. Куда делись сигареты с украинских прилавков? Курильщики, а таких в Украине 25% населения, моментально забили тревогу. Уже по некоторых категориях просто нет наявности. Такого не было со времен Союза. А, створится уже, в принципе, дефицит э, товаров. Нашумевшие обыски в компании, дистрибьюторе «Тедис» и антимонопольном комитете, обвинение силовиков и раскрытие коррупционных схем. Это преступление не могло совершаться без попустительства э, антимонопольного комитета. Все это однозначно имеет отношение к ситуации с пропажей сигарет. Продуя базанья, хочется что-то так, поделить, но вопрос сейчас в репутации. Секретные материалы решили провести собственное расследование и выяснить, куда делись сигареты с прилавков и с чем это связано. Чтобы владеть таким бизнесом без поддержки сверху, так, без крыши, так как это называют, заход, а в первую очередь, политичный, владный, ну, невозможно. Табачный бизнес в Украине. Сколько зарабатывают табачники на вашем здоровье? Сиди всем от там где зарабатывается гроші. И как высшие чиновники связаны с табачными компаниями и отстаивают их интересы в парламенте? Это очень это деньги, по сути. Чем на самом деле связаны обыски в антимонопольном комитете Украины и в компании-монополисте на рынке сигарет «Тедис Украина»? Генеральная прокуратура Украины на разе проводит обшуки в антимонопольном комитете. В чью пользу может измениться ситуация с переделом табачного рынка? А также не пропустите эксклюзивное интервью с главой антимонопольного комитета Украины только в секретных материалах. Сегодня в Украину сбежались все мировые производители сигарет. Коррумпированная страна с 40 миллионным населением в центре Европы. Клондайк для сбыта табачного яда. JTI, Japan Tobacco International, Philip Morris, British American Tobacco і Imperial Tobacco. От всі чотири гіганти, які на планеті володіють основними потужностями, торгують сигаретами. Вони представлені Україні. Благодаря їх старанням і труду. Українці сьогодні одна із самих курящих націй в світі. Мы взагалі были в четвертом свете по машинности Украины в 2005 году. Сейчас мы десь в третьем десятом. 25% населения старше 18 лет курит ежедневно. Мужчины выкуривают в среднем 17 сигарет в день. Женщины – 11. Первую сигарету в Украине пробуют в 12-13 лет. На своих предприятиях табачные компании производят десятки миллиардов сигарет, выкачивая при этом из украинцев здоровье за их же деньги. Низкая себестоимость сигарет, казалось бы, формирует сверхприбыли и большие отчисления в бюджет. Но табачные компании наполняют не нашу казну, а свои карманы. Это, вот табачные компании, крупнейшие налогоплательщики, это все вранье. Все акции заплатят курильщики. Вот. Единственный реальный вклад табачной компании – это налог на прибыль. Так сколько же компаний в Украине продают сигареты? Вы не поверите, но такая лишь одна. Тедис Украина. Именно этому монополисту все табачные компании и реализуют свой продукт. А уже эта компания самостоятельно перепродает супермаркетам и киоскам. Монопольное становище, оно э, сприяет реализацию там, глобальных схем там, накрутки, там, э, додатковых заработков. Что же это за компания? Как Тедису удалось поглотить табачный рынок и лишь на посредничестве зарабатывать десятки миллиардов гривен? период режима Януковича скупая доли в компаниях, которые были дистрибьюторами табачки, и появился монополист – компания «Мегаполис Украина». Когда Янукович пришел до власти, то началась загальная централизация всех финансовых и коррупционных потоков. То есть начали створиваться монополии. Уже після мегаполіс Україна змінить названня на Тедіс, бо була погана репутація в СМІ, тому вони змінили це. Ну це змінили собі зміни такий ринок і такий бізнес о, з обігом 40 мільярдів гривень він не міг пройти мимо сім'ї Януковича. фактично зайшла монополія, яку поділили 50 на 50 між собою сім'я Януковича та сім та Кисаєв та Фезбешники. Кампанії були винуждені пойти на зділку з Тедісом. Всім сказали, всі будуть працювати ось так. І все. Хто не хоче працювати, той не буде працювати взагалі. Ті компанії, які не погоджувалися на такі умови, так? отримували штучно створені проблеми. В тому числі і в першу чергу створення проблеми йшло через ДФС. В ціні кожної пачки сигарет закладували і стоїмость услуги посередника-монополіста компанії Мегаполіс Тедіс. долю э, имели и четыре основных производителя сигарет, которые э, минимальную долю. ну это уже э, история номер два. это такой себе коктейльный сговор э, для того, чтобы отсечь более мелких производителей сигарет, более дешевых. Э, и им этот ну, это наши производители? Это наши производители. Это наши производители, но это крупные иностранные компании, которые, в принципе, ведут на территории Украины достаточно белый бизнес. И им выгодно, чтобы дилер был один. Тедис продает сигареты по той цене, по которой хочет, зарабатывая столько, сколько хочет. 98% рынка имел мегаполис и 2% рынка имел сигарный дом Фортуна, грубо говоря. Да? И э, в 2015 году произошла сделка, по которой они выкупили сигарный дом Фортуна. Таким образом, у нас дилерство 100%. Невероятно, но владельцы Тедиса в Украине – это друзья Путина. Бизнесмены Игорь Кисаев и Сергей Кациев. Вместе они контролируют 60% российского табачного рынка и почти 100% украинского. Как бы там ни было, Найбільшою проблемою залишається, що компанія, з російським корінням, яка в Росії має 60 відсотків нового ринку, була монополістом і залишається, до речі, монополістом оптової торгівлі тютю, тютюном в Україні. Як це взагалі можливо в період війни? Іменно Кисаєв і Кациєв владіють першим в Росії частним оружейним концерном Діктярів. Все озброение поставляется на К слову, Дегтярев производит форму ратник для зеленых человечков. И кроме пулеметов, производит ракетные комплексы «Игла». Кстати, именно из такого комплекса летом 2014-го в Луганске сепаратистами и был сбит украинский военный самолет Ил-76. Фактично за рахунок української економіки ми самі спонсоруємо агресію проти себе. Виходить, Виходять, гроші від українських курильщиків, кисає вкладає їх в нову форму і ракетні комплекси для російської армії і бойовиків Донбасу. Кожна виконана тут цигарка йому кошти проториться в кожен патрон, який а, цілком логічно, так в тому числі і стріляє а, на Донбасі. лоббирует интересы компании в Украине до сих пор. Одесский бизнесмен Борис Кауфман. Пан Кауфман был одним из менеджеров семьи Януковича по Одесской области. Ну, фактично он стал лицем семьи Януковича в этом сегменте бизнеса. Секретные материалы решили связаться с Борисом Кауфманом, чтобы уточнить у него все детали. А что нет. нет? нет? нет. Ну, потому что Борис Рафаилович, во-первых, не общается с, с журналистами, а во-вторых, один плюс один, ну, слишком любит Бориса Рафаиловича, поэтому... Они зараз в Украине? Да? Oh, всегда в Украине. Пообщаться с Кауфманом не удается не только нам, но и общественному деятелю Дмитрию Карпу, который уже больше двух лет проводит независимое расследование по Тедису. Пытаясь выяснить, где сейчас находится господин Кауфман, ну, непонятно, он в стране, не в стране, какая-то тишина. И кроме влиятельного Кауфмана, у Тедиса есть и другие покровители. Чтобы владеть таким бизнесом без поддержки сверху, так, без крыши, так, это называют, на заход, в первую очередь, политической, ну, неможливо. Активисты и депутаты уверены, без фискальной службы и ее экс-руководителя Романа Насирова здесь тоже не обошлось зрозуміло, что керівник ДФС не них не знаты про монопольне становище, про тех, кто конкретно володіє Улудии, все компании. Мы нашли переписку, опубликованную в СМИ, якобы между главой ГФС Романом Насировым и одесским бизнесменом Кауфманом. В этой переписке Кауфман якобы давал распоряжение Насирову, какие изменения в налоговый кодекс должен принимать парламент. Вот фрагмент этой переписки. Неужели Тедис Украины в лице Бориса Кауфмана действительно давала такие распоряжения парламенту? Мы направили им запросы с просьбой подтвердить или опровергнуть эту переписку. Вы отримували от нас запит? Вы подтверждаете, была такая у вас разговора с Борисом не Кауфманом? нет, это департамент коммуникаций, но у меня таких разговоров не было. Неважно, был разговор или не был, Общественные активисты рассказывают нам не об одной схеме, которую протягивали через Верховную Раду под прикрытием законопроектов. Но к большому сожалению это была одна большая схема и задумка, которая э, по как украсть быстро и очень много. 5% с каждой проданной пачки сигарет идет в городской бюджет. За такие изменения в законе проголосовала Верховная Рада. И все бы неплохо, если бы закон работал. И деньги курильщиков шли на благо города. Но по исследованиям Дмитрия почти все деньги пошли в обход городских бюджетов. Но ну, приблизительно просчитанная нами цифра, которая была украдена благодаря схеме из э, державного бюджета, это 12-15 миллиардов долларов за год. Схемы, монополия на рынке Тедиса ситуацию в Украине нужно было давно менять. Создавать здоровую конкуренцию и устанавливать действенный контроль. Поэтому антимонопольный комитет сказал свое слово и оштрафовал табачного монополиста Тедис Мегаполис на 439 миллионов гривен. По словам главы ведомства, свое расследование они ведут не первый год. Нами э, були здійснені э, процесуальні дії, там були здійснені обшуки приміщень э, компанії Мегаполіс. Э, була вилучена э, документація, на підставі якої було проведено слідство 16 грудня 2016 року, коли було прийнято остаточне рішення про визнання компанії монополістом і винесення э, рішення про накладення штрафу. Народні депутати уверены, що розслідування в антимонопольному комітеті намерено затягувалося і не без попыток самих табачників. в частности Тедиса повлиять на исход. Поэтому я антимонопольный туда, мовно в том числе не лез, возможно, за какие-то преференции. Ну, безперечно, так так працюет система. Так. Все зі всіма там, где зарабатывается деньги. Дмитрий Карп уверен, что АМКУ мог сотрудничать с Тедисом и помогать, когда это было нужно. Верентьев, да, являлся являлся щитом в антимонопольном комитете, максимально затягивая принятие решений по э, там, раздроблению компании. И пока антимонопольный комитет не спешил доводить дело до конца, свое слово решила сказать Генпрокуратура и МВД. ГПУ и МВД провели свою спецоперацию. Обыски в Тедисе, антимонопольном комитете, громкие заявления о раскрытии схем, злоупотребления Тедиса на табачном рынке Украины. Между тем вспомнили и о Кисаеве, и о заводе Дегтяреве. Действительными властниками этой компании есть, в частности, гражданин Российской Федерации Кесаев, который также э, мае... имеет ну, я членом Рады директоров ЗАД завод имени Дегтярева Российской Федерации. В Генеральной прокуратуре среди виноватых в ситуации на рынке обвинили и антимонопольный комитет. Мол, были слишком лояльны к монополисту таких заходов для демонополизации рынку, чем, на думку следствия, сприяло монопольному становищу группы комп компании «Мегаполис» «Террис Украина». Министра Авакова буквально разразила, что во время обыска в антимонопольном комитете руководство не оказалось на месте. По злому веселит тот факт, что сегодня на работе в антимонопольном комитете отсутствует глава антимонопольного комитета Терентик, он в какой-то отъезде его заместитель Сидоренко, которая вела дело антимонопольное мегаполиса Тедиса, сегодня тоже неожиданно в командировке. Секретные материалы отправились за ответами в антимонопольный комитет Украины. Признают ли там свою вину и как отреагируют на обвинения прокуратуры и силовиков? Глава антимонопольного комитета Юрий Терентьев свое отсутствие во время обысков объясняет нам просто. Был в командировке. 31 березня 2017 року я перебував у плановому відрядженні в сполучених штатах на конференції. Всі обвинення в сторону антимонопольного комітету не приймає і не понімає. Щось вам конкретно висували, закидали? конкретно мені ні. Я можу сказати, що з моменту мого призначення питання існування ти тютюнової монополії це був моїм пріоритетом. Номер один перше з чим не согласен утвержденням азаніженом штрафі. Тексті ухвали зазначається, що на думку слідства штраф є необґрунтовано заниженим з цим аргументом я погодитись не можу. Позиція антимонопольного комітету законна, прозора і справедлива. Це був другий найбільший розмір штрафу в історії антимонопольного комітету України. Момент второй можливе сотрудничество з компанією Тедіс за гроші. Нібито то слідство є свідчення того, що співробітники антимонопольного комітету, певні співробітники антимонопольного комітету, протягом певного невизначеного в цій ухвалі строку систематично отримували грошову винагороду з боку компанії Мегаполіс Тедіс. Терентьев не розуміє, кому саме адресовано це підозрення, і вважає, нас, ніяких денег, від Тедіса он не брав. Я не маю пояснень сбоку Генеральной прокуратуры, більш конкретных, про яких самые противники антимонопольного комитета и Смотрите сразу после рекламы, кто на самом деле является конечным бенефициаром компании ТЕДИС и кто может получить компанию после передела рынка. И не пропустите эксклюзивное заявление компании монополиста. Секретные материалы отправили запрос и в саму компанию Тедис, чтобы узнать, кто же на самом деле является конечным бенефициаром компании и подтверждают ли в самом Тедисе связь с россиянами. Но давать интервью нам не захотели, предоставив отписку. відповіді на запытание у вашему запити есть в официальных позициях компании, опубликованных на сайте. Связь з росіянами не підтвердили. серед прямих або посередкованих власників Тедіс Юкрейн. Немає ані російських компаній, ані громадян Росії. Власниками Тедіс Юкрейн є фізичні особи громадяни України, Ірландії та Великої Британії. І всі обвінені со сторони і антимонопольного комітету, генпрокуратури і міністерства внутрішніх справ отрицають усі звинувачення, висунуті по відношенню до компанії, не мають під собою жодних підстав. Главний меседж кампанії Тедіс нівіновний і точка. Тедіс Юкрейн є найбільшим платником податків України, а в уряді областей є бюджету підприємством. Так тільки за 2014-2016 роки компанія перерахувала до бюджетів різних рівнів понад 4 мільярди гривень. Депутат Сергій Висоцький проводив і собственне розслідування. Он один із тих, хто уверен, росіяни до сих пор контролюють набачений бізнес в Україні. Це фактично агенція, це не бізнес, це агенція російського впливу. Ще рік тому ми з колегою і з занесли матеріали перші тоді щодо причетності і пана Кисаєва і ФСБ. Народный депутат Дмитрий Добродомов уверен, что обыски в антимонопольном комитете и компании «Тедис», обвинения и подозрения – все это вряд ли изменит ситуацию. Те обшуки, на жаль, повязаны не с желанием разрушить монополию. Первое, же передает желание в кого-то что-то отобрать, поделить а и все остальное сделать. И монополия на рынке останется. На жаль, про цій владі яка зараз є. Я не думаю, це дуже ласий смоточок, Це величезні гроші. По суті, з нічого з диму насправді так. Бюджет не поступає навіть половини коштів від цього ринку. На самом деле облиски в антимонопольному комітеті і совместна акція генпрокуратури і МВД могла бути зв'язана з виїмки документов, которые дозволять установити долю в компанії монополіста Тедісі одеського бізнесмена Кауфмана і переділити її на нових владельців. Но Теди со своим прежним составом будет бороться до конца. Кто хочет и монопольный бизнес на 40 миллиардов гривен в рік? Будет мегаполис обороняться там в судах? Ну, будет. Чи будет он там подкупов, какие-то суды? может, будет, может, не будет. Защитить украинцев от смертельной травы до сих пор не под силу ни силовикам, ни украинским депутатам. Народ, который их избрал, убивают. А они закрывают на это глаза. Зазумел, в парламенте и я, ну, там, потужный царковый лобби. Табачные корпорации продолжают развивать свой бизнес, спасая свою прибыль любой ценой. Они без проблем заносят нужные суммы, сотрудничают с россиянами, при том, что под носом своя страна ведет с ними войну. И без единых угрызений совести год за годом сами же спонсируют эту войну. Смотрите завтра в эксклюзивном расследовании секретных материалов. Наши журналисты взялись расследовать то, чем на самом деле живет Украина, польская граница. Мы сумели попасть на борт сигаретных рейсов, и вы своими глазами увидите контрабандную кухню. Я представляю, как он дыхает. Не, не дыхает, ты Первые на всю страну мы покажем как через туристические переходы в украину ежедневно ввозят тысячи тонн товара на миллионы долларов без раз таможки и уплаты налогов и как украинская таможня за 20 гривен готова закрывать на это глаза ну, мы начнем. Мы начнем, да, ничего не плат... и ничего не кажется просто того на примере города Владимир Волынского мы покажем, как в приграничных городках процветает незаконная торговля под акцизными товарами, поддельным алкоголем, а сам город превратился в перевалочную базу контрабандистов. Почему местные власти не хотят бороться со всем этим, зная при этом все имена и схемы приграничных жуликов? Призвища не буду называть. Смотрите все это завтра, сразу после ТСН. Такого вы еще не видели.